Мы видим знак на английском языке написано Коростов 131 км, Сарни и Ковальдс. Расскажите, пожалуйста, как именно происходили события, как вы тут оказались? Мы парковались где-то вот здесь. Покажите, пожалуйста, где вы парковались? Где-то здесь. Мы ехали в автомобиле в минут 20. С какой целью? Я ему сказал, что нужно посидеть, подождать человека. Каких самых людей почекал? Никого я не ждал. Это я ему сказал. И затем он пошел в туалет. Покажите, в какую сторону он пошел? Приблизительно туда. В машине сидел. Через пару минут вышел за ним. Взял с собой молоток. Молоток разбит, не видите, достал? С рюкзака. С своего рюкзака. С своего рюкзака, да? Еще и... дали пошел. Я молоток и пошел за ним. Я не... его за курточку вот сюда. Да. Так, положил. И все, и пошел за ним. Где хоть самые руки вытримал? Ну, держал вот в этой. Ну, вот так держал. В этой? Какой? В левой, получается. В левой руке, да? да там где самый? За курточкой, вот здесь. Да. А, да. значит, Но вот глазка, это имитация молотка. значит, покажите, как метал, сам и вы. И этой рукой поддерживаете. Куртка, как была застегнута, растянута. Костюмник такой, вы не растянут. Я не помню, вот он... так. И здесь он не запридерживает. Вы это <laughs> да. так Вышли из автомобиля, что дали было? Пошел к нему, к ура закончился и управлять не жду. А вот это было нормально. Решили на улице. Давайте проблема покажете для самой. Ну так сверху удар. Продремастрируйте бластер. Вот так вот так вот. На наслину сколько ударив его ему нанесли? В один удар. Он упал на спину. Еще раз, сколько вы ударили на осли, какой рукой? Правой рукой один удар. И, куда? В голову. Да. Еще раз громче повторить. В голову. В голову. В, в какую часть ты Посередине. Сзади, посередине. И, что далее вас? Он упал на спину. И, как, как сам он падал? Вот так, вот так и падал. Вот так вот он упал, да? Да. Я бросил молоток где-то здесь и пошел в машину. Куда сами? Вкажите, пожалуйста, как вы. Приблизительно вот так. Может так сюда, вот сюда, может туда. Выкинул Да. Он сейчас лежал? Вот так, ну... Якую Какой рукой вы тримали? В какие руки вы тримали? Точно не могу сейчас сказать. И количество ударов или один, или два. Я точно не могу сказать, потому что не очень соображаю. Куда самые вы наносили удары? В район головы. Скажи, покажите, пожалуйста, я кстати. Ну, как-то вот так вот. Вы находились в такой сидел? Да.